Александровной Сакадзе, великая скрипачка, член жюри нашего конкурса. Мы очень рады приветствовать вас. Добрый вечер, здравствуйте. Спасибо, добрый вечер. We're very glad to have with us legendary violinist and respected member of the jury, Liana Isakadze. First of all, what are your initial impressions of the competition, about the level, the standard of playing? Oh, the level is wonderful, really. It's very high level, high level. It's very good that it's high level, but also danger. because there are so many wonderful musicians, and we must... Give the пропустить, мы должны пропустить только 6 человек, и это будет мне жалко. Конечно. Многие, которые не пройдут. Вот это действительно. Yes, well, the level is very high, but only 6 people will go through, and it is of course a shame. Only 6 we must choose. Yeah, it's very difficult. Yes, it's, but... In contrast to earlier systems of adjudication, how satisfied are you with the new system, the current system here? Система оценки в этом году. Нравится, устраивает ли вас? Что, новая система, да? You know, I live in Paris, and I lived 20 years in Germany, and I don't know what is happened here, and who is really, who teaches now today, and how they teach. I am not informed. Because I don't live here. Мы имеем в виду систему оценки на конкурсе, вот что есть два этапа голосования, пункты. А, вы имеете в виду вот эту систему? Расскажите нашим зрителям, что вы думаете, устраивает ли вас она? Вы знаете, система, то есть вообще то, что этот конкурс считается одним из лучших в мире, это ясно. Но и то, что сейчас вот на сей раз, на этом конкурсе, на 15-м конкурсе, какие-то новшества ввели, мне кажется, это оправдано. Это оправдано во многих смыслах. И голосование, и выборы, и туры, и все, и программы. Мне кажется, это все очень правильно и хорошо сделано. Хорошо, я довольна. Прошу прощения, я переведу. Well, idea is quite satisfactory. So the all news that are included, both the system of judging and the new programs and the freedom of the repertoire, is very progressive and very satisfactory for Liana Isakadze. Yes, for me it's fine. On a separate note, do you have any active working relationships, any collaborative relationships with modern composers? Oh, you know, I was, for example, the first violinist who played in all the Soviet Union Schoenberg violin concerto. Yes, it was me, only me, nobody played, but and I have also recorded this Schoenberg violin concerto, the most difficult concerto, as you know, because nobody plays this concerto because of difficulties, yes. И после этого я тоже играю очень много современной музыки. Расскажите, пожалуйста, вот в этом первом исполнении концерта скрипичного Шёнберга, в каком это было году, как вы занимались? Ведь да, это было в 70-х годах. Дело в том, что тогда вообще запрещен был. Конечно. В Советском Союзе Шёнберг был запрещен. Но я пошла тогда к директору филармонии и отнесла ему какую-то запись этого концерта. И сказала ему, что вот возьмите домой эту пластинку и послушайте. И если там какой-нибудь криминал, то скажите, тогда я не сыграю. Но я считаю, что этот гений, этот был гениальный совершенно композитор Шёнберг, и его надо играть. Да. И он, этот тогдашний директор филармонии, он взял эту пластинку, пошел домой, послушал и решил, что там действительно ничего криминального нету, и разрешил мне это играть. So we're talking about the Schoenberg violin concerto that was performed for the first time in the USSR by our wonderful guest. And it wasn't that easy to get a permission to perform it, but of course you were very insisting, and the director of the Philharmonia had to listen to the recording and confirm that there is nothing critical or dangerous, or there is no crime of playing Schoenberg. Subversive. Because, of course, because he's a genius composer, and apparently that was the reason why
why it was allowed. Вы знаете, у меня... And I recorded also this concert. Mm. Yes, it's a wonderful recording. Леона Александровна также и записала этот концерт, и, пожалуйста, прослушайте. Наверняка есть в библиотеке, фонотеке, в интернете, обязательно послушайте. Мой вопрос к вам связан... Я вас считаю потрясающе красивой женщиной. Oh, вы воплощение женственности, ваша улыбка освещает конкурс. Спасибо. При этом вы потрясающий музыкант. У вас действительно сложилась великолепная карьера, как у скрипача, как у педагога, как у дирижера. Спасибо. И вы всегда проповедуете именем у Давида Остриха. Как вам это удается, совместить все и при этом всегда сохранять красоту? Вы знаете, я вам расскажу один сон, который мне приснился однажды. Давно это было. Как будто я была где-то на окраине леса, и на поле лежал человек, умирающий, какой-то близкий мне человек. И я хотела его спасти. И тогда я обратилась к Богу, что, пожалуйста, спаси этого человека. И Бог начал мне посылать ангелов. Он послал разных ангелов, которых я должна была полюбить, но я никого не могла полюбить. Mm-hmm. Потому что там был и ангел смерти, и ангел там каких-то... Ну, мне не любила. Это ангел? Да, подождите. И тогда, вот я к чему это все веду, и тогда вдруг вижу, что там, где он лежит, этот умирающий человек, подлетает обыкновенный маленький ангел с крылышками, знаете, как у Леонардо там это нарисованный, вот, обыкновенный ангел. Тогда я подхожу к нему и говорю этому ангелу: скажи, пожалуйста, почему ты ко мне не прилетел? Ты же хочешь, чтобы я тебя полюбила? Он говорит: нет, а я не хочу, чтобы ты меня полюбила. И он достает книгу, огромную книгу, и приподнимает голову умирающего и дает, открывает эту книгу. Открывает, и тот начинает читать. И оживает. Тогда я спрашиваю этого ангела: как, а если книга кончится, то он умрет, что ли? Что за книга, я говорю? Он говорит, что это книга жизни. И когда это кончится, значит, он умрет, я говорю, нет, эта книга никогда не кончается. О, какая прекрасная история. Да, это феноменальный был сон. И это к чему я веду? Если есть у человека цель, во-первых, если у него есть дар Божий, если его Бог охраняет, если это крайне важно, чтобы знать о том, что все люди, мы не просто родились, а просто от Бога родились, понимаете? Нам нужно сохранить, во-первых, интерес к жизни. Если у нас есть интерес, то мы будем долго жить. Вы не будете, вы не обидитесь, если я вас немножко прерву и переведу. Да, конечно, извините, я забыла. It is a fantastic story that I've just heard from our wonderful guest. Apparently, there was a dream about a dying person, and this dying person was expecting some angels, and one of the angels has arrived and brought a book to this dying person, and this book is a book of life. And so I asked, what about this book? Which book it is? And the angel spoke that it is the book about life. Mm-hmm. About life. Mm. And then I asked, and if the book is finished, he will die? And the angel answered me, no, the book is without end. Endless, yes. Endless, endless. The book is endless. Mrs. Akadze, it's been wonderful having you with us. Thank you so much for joining us. Thank you. Спасибо вам огромное. Спасибо за эту прекрасную историю. Спасибо. Всего доброго. До свидания. До свидания.